Короче, смотрите, вот шезлонги. Да, в бархатном сезоне. Получается, 1600 стоил 2 лежака с зонтом. Ну, сами видите, что тут. Как бы вот вы также можете сами, в принципе, прийти и лечь. Поэтому, ну, классика, в принципе, с тебя просто добирают со всех этих трат. Вот такой пляж. В принципе, как бы он ничем не отличается. Я говорю, просто ты лежишь под зонтом. Вот и все. Как бы вот весь сервис. Но вот водичка, как море, то есть, да? Ну, море неплохое. Здесь